Сегодня у нас еще один классный современный камин Дельта, он же камин, он же ТВ-тумба, он же стеллаж с открытыми полками. Георгий Иванович, он же Гога, он же Гоша, он же Юрий, он же Гора, он же Жора здесь проживает? Здесь только Георгий Иванович. На этот раз полностью в черном цвете. Это что это ты такое? Черноухий, а? Это что за абстракционизм? И не просто в черном цвете, а черная эмаль по шпону дуба. Классная текстура натурального дерева. Мы используем только настоящий дубовый шпон. Никакой китайской залипухи, никакой пленки. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Длина, либо ширина, другими словами, 2 метра 10 сантиметров, высота 60 сантиметров и глубина, либо толщина, другими словами, 45 сантиметров. По центру располагается очаг и по бокам две открытые ниши с полками по центру. Вы можете выбирать расположение очага по центру, а также можно делать очаг слева и большая открытая полка справа, либо наоборот, очаг справа, полка слева. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. Если вам понравился данный камин, нажимаете кнопку «Купить», и через некоторое время он будет у вас дома. Если хотите что-то изменить, под видео будет мой телефон, если вы смотрите нас в YouTube. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, А что? из министерства. Из министерства. Да-да? Все мы с вами обсудим. Какой размер, какой очаг, какой цвет, очаг по центру или слева или справа и все прочие ваши хотелки. И сделаем все по вашим пожеланиям. А что, так можно было, что ли? Здесь установлен 3D очаг Shonfire длиной 80 сантиметров с эффектом живого пламени. Обратите внимание, стекла здесь нету, все открыто, пламя можно трогать, оно абсолютно безопасно, не греется абсолютно ничего, нигде, ни в каком месте. Даже если туда вот руку засунете в конкретную модель камина, там все абсолютно холодное. Это российское производство с очень классными настройками. Можно регулировать интенсивность дыма, можно регулировать высоту дыма. Любые настройки по всем, по вашим пожеланиям, под любое настроение. Вот мы с вами сделали поменьше. Вот так это выглядит. Очаг работает на водичке. Вот есть штуцер для заправки водой, то есть автоматический камин. Обзор на этот очаг у меня уже недавно был. По ссылочке внизу под видео можно посмотреть. Есть хороший звук потрескивания дровишек. 3 варианта звучания. Закрыли. Ничего не мешает наслаждаться пламенем. В комплекте есть пульт дистанционного управления, а также данную разновидность очага можно подключить к Яндекс.Алисе или к умному дому. Но это не единственный очаг, который можно установить в данный камин. Другие варианты смотрите по ссылочкам под видео. Это у нас выставочный зал при производстве каминов. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Делаем их уже 15 лет. Стараемся, как для себя, даже еще лучше. Не забудьте по поводу нашего нового камина поставить лайк, подписаться на канал. Подписчикам делаем хорошие скидки. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.